Alors, привет всем. Так, ждем. Alors que la collection va se faire. Parfait. Привет всем, отлично. Bonjour. Bonjour. Да, bonjour. Enchanté. Je pense qu'on va attendre un petit peu. Oui, Voilà. bien sûr. Да, привет всем. Скажите, пожалуйста, видна ли вам тема видео? Это новая функция в Instagram. Я поэтому не знаю, работает ли она или нет. Вам видна тема? Скажите, я тогда на всякий случай в комментариях еще раз напишу. Так, я вот так поставлю. В гостях. На всякий случай. Parfum de Marly. Так, говорят, что тему видно. Но я на всякий случай еще в комментариях. Да, была видна. Ну, давайте я закреплю все-таки комментарий. Так будет лучше видно. Уже по-английски комментарий. Замечательно. Ну что, привет, друзья, мы рады вас видеть. Очень волнительный момент, это мое такое первое большое интервью. И сейчас я нахожусь с Тибо де Базиль, который является одним из директоров марки Parfum de Marly. Parfum de Marly – это нишевая марка французской парфюмерии. Может быть, кто-то из вас видел уже эти шикарные флаконы. Эта марка независимая, то есть это означает, что она не входит ни в один большой концерн. И, конечно, с таким интересом, мне кажется, тем более Франция, это все-таки страна парфюмерии, мне захотелось задать вопрос и узнать вообще, каково это, что такое вообще кулисы парфюмерии. Voilà, donc j'ai présenté un peu la marque et je dis que le sujet de notre interview, ça va être derrière les coulisses, en fait, de Parfum de Marly. Parfait. Так что у вас будет сегодня двойной язык, французский, и я перевожу. Pourriez vous présenter? Так, Thibaut сейчас расскажет про себя, про марку и как он вообще попал в парфюмерный мир. Alors, bonjour à toutes et à tous. Je m'appelle Thibaut Desbazeilles. Je m'occupe de l'Europe et de la Russie pour Parfum de Marly. Et donc, ça fait maintenant 4 ans que je m'occupe de cette zone. J'ai commencé en fait chez Parfum de Marly après avoir travaillé dans l'aromathérapie, dans les huiles essentielles. Et c'est vrai que j'ai commencé cette belle aventure il y a maintenant 4 ans. Et Parfum de Marly a une très belle présence, notamment en Russie. Et c'est pour ça que c'est un plaisir de discuter avec vous aujourd'hui et avec Anastasia. Тибо говорит о том, что он попал примерно где-то 4 года назад в парфюмерию. До этого он занимался в сфере, работал ароматерапией, он работал в дистрибьюции, производстве. И уже 4 года он занимается международными рынками, в частности, можете слать нам сердечки, как говорится, давайте avec plaisir. Вот. И уже 4 года он работает в этой марке Parfum de Marly, у которой есть свой очень особенный характер. Марка очень любит Россию, и поэтому для нас это огромное удовольствие. Он говорит, что для него это огромное удовольствие сегодня устроить такой телемост. Voilà. Parfait. Très bien. Bon, dites-nous alors, comment est née la marque? Как родилась марка Parfum de Marly? Вообще, откуда это все пришло? Alors, la marque Parfum de Marly a été créée par Julien Sprecher il y a exactement 10 ans, en 2009. 10 лет назад, в 2009 году, марка была создана Жульяном Шпрешер. Жульян происходит из семьи тоже с парфюмерными корнями. Et donc Julien Sprecher était passionné de parfumerie, il a grandi près de Versailles et de la forêt de Marly. Et l'idée était de lancer une marque qui cristallise à la fois sa passion pour l'histoire de France, pour la parfumerie française du XVIIIe siècle, et notamment de Louis XV, de la fameuse cour parfumée de Louis XV. Pour rappel, à l'époque, Louis XV parfumait toutes les fontaines du château de Marly, et il invitait les plus grands de ce monde, notamment aussi les grandes familles aristocrates russes, dans le château de Marly pour faire la fête et chasser notamment. Ну, марка была создана 10 лет назад Жульяном Шпрешером, и Жульян рос недалеко от знаменитого леса Марли. Может быть, кто-то из вас видел или слышал, но был такой очень большой дворец, он, к сожалению, погиб во время революции, дворец Марли. И лошади, кстати, Марли сегодня находятся в Лувре, это созданный знаменитым скульптором Гийомом Кусту. И Жульян обожал историю, и он захотел воссоздать марку, которая отдает дань знаменитому парфюмированному двору Людовика XV. Это был очень рафинированный двор, и, безусловно, в этот момент Франция становится столицей парфюма. И вот Parfum de Marly отдает дань вот тому самой прекрасной истории, рококо, истории XVIII века. Момент, кстати, когда Россия, в частности Петр I, тоже открывают для себя Францию, открывают для себя парфюмерию.
Voilà. Exactement. Ok, et donc quel était le premier parfum? Avec quoi tout ça a commencé? Alors, on a Первый commencé, парфюм, с чего все началось? on a commencé avec une ligne classique qui est juste là-bas, avec Darley, qui était vraiment un magnifique parfum, mais rapidement on a étendu, on a eu un certain succès, à la fois en Europe, en Russie, aussi au Moyen-Orient. Et maintenant, on a aujourd'hui 27 fragrances disponibles, qui sont à la fois des fragrances unisexes, et on a aussi, puisqu'il faut rappeler que le segment de la niche, on est sur des parfums unisexes, mais on a aussi des collections un petit peu plus féminines, ça peut se voir notamment au niveau du flacon, on va en parler ultérieurement. Ну так, в общем, я подытоживая, перевожу, что началось все с флаконов, например, очень знаменитого флакона Дарле. Это был один из главных парфюмов марки. Вот вы здесь можете... Ага, все, мы вроде бы вернулись, все хорошо. Вот, значит, началось все с классических флаконов, которые я вам показывала. Началось все с двух запахов, и постепенно с двух ароматов марка стала расти. И c'était combien d'années que vous avez sorti cette Alors, série? c'était au bout de la troisième année. Вот, и через 3 года выпустили отдельную серию специально для женщин, для девушек. Но Thibaut хочет нам напомнить, что, как и во всех нишевых марках, на самом деле в Parfums de Marly нету отдельно парфюмов женских и мужских. Вообще ниши не делят парфюмы на женские и мужские. И, кстати, вот недавно Thibaut даже мне объяснял, когда я сюда пришла, что, например, Delina, je voulais expliquer que parfois Delina, ça marche au Moyen-Orient pour les hommes. Bien sûr. И, например, на Ближнем Востоке, где очень популярна роза, и мужчины не стесняются вот таких сладких, немножко гурманских запахов, очень часто, например, Delina, один из таких знаковых парфюмов марки, носится мужчинами, и то же самое, как и женщины, могут тоже носить древесные ноты, поэтому здесь нет строгого деления. Voilà, je vais expliquer qu'on était pas vraiment parfum femme, parfum homme. Tout à fait, tout à fait. Ok. Et alors, quelle est la relation spéciale avec la Russie? Parce que je sais que la Russie est un pays particulier, est un pays significatif. И почему, вот я задаю вопрос, почему Россия, почему марка захотела прийти в Россию, и почему мы стали для нее такой особой, знаковой публикой? Je crois qu'entre la France et la Russie, il y a une vraie relation d'amour. Et ça a commencé notamment justement à l'époque de Louis XV. Louis XV invitait les plus grandes cours, notamment au château de Versailles, au château de Marly également. Et déjà, il y avait justement les grandes familles aristocrates russes qui venaient. On parlait un petit peu avec Anastasia avant de commencer le live et on parlait justement de cet héritage russe. Je crois qu'il y a un énorme respect de l'histoire russe de la part des Français et c'est pour ça qu'on aime beaucoup justement voyager dans ce merveilleux pays et on retrouve aussi un mimétisme des goûts de consommation et notamment dans le luxe. On peut voir que les Russes aiment cette tradition française de luxe. Итак, такая очень большая история между Россией и Францией. Он говорит о том, что во Франции есть целое очарование России, и в принципе французы очень любят Россию. И вы знаете о том, что между русским и французским двором существовала очень большая история. И, конечно, Россия была такой знаковой страной до революции. И есть определенное очарование у французов нашими пространствами, нашей страстью, нашей культурой. И, конечно, Людовик XV тоже был одним из тех королей, который как раз запустил большую такую историю между Россией и Францией. И вот как раз эту дань хочет тоже отдать марка. И именно поэтому Россия была интересна, просто потому что французы любят Россию, и Франция с Россией близка. Voilà. Donc j'ai traduit. Et alors dites-nous, quel est le parfum le plus réussi de la marque, commercialement parlant, aussi bien que techniquement parlant? Я задаю вопрос, какой парфюм у марки считает наиболее хорошо получившимся, как с коммерческой точки зрения, так и с технической точки зрения, что же там за этим всем стоит. Кстати, друзья, если у вас есть вопросы, то вы обязательно их задавайте, и позже мы, конечно, я все передам. Большое вам спасибо за ваши теплые сердечки, это очень приятно. Alors, on va commencer par une évidence, et d'ailleurs, je vous invite à regarder derrière nous ce joli flacon fleuri qui représente justement Delina, qui est vraiment le grand succès commercial de Parfums de Marly. Alors justement, je vous ai fait sentir un Итак, petit peu. самым, конечно, главным, таким наиболее хорошо получившимся и с технической точки зрения, и с точки зрения продаж, марка считает парфюм, который называется Delina.
Alors, d'où vient son nom Делина? Alors, Откуда имя Делина? Delina, comme tous les noms de fragrances, sont des noms de Делина, chevaux. как и все имена, названия парфюмов, это имена лошадей. Pourquoi? Parce que Louis XV Почему? était passionné de parfums et de Потому chevaux. что Людовик XV обожал лошадей и обожал парфюм. Это были его две самые большие страсти. Et donc Julien Sprecher a voulu rendre un hommage justement à l'âge d'or de la И parfumerie. Жюльен Шпрешер захотел, собственно, отдать дань вот этому золотому времени французской парфюмерии при Людовике XV и соединить любовь к лошадям и любовь к парфюму. Voilà, donc vraiment en combinant la passion des chevaux et la passion de la parfumerie, comme je le disais tout à l'heure. Il faut savoir aussi, juste pour la petite histoire, que Louis XV était le premier à avoir ouvert les fameuses écuries royales et il faisait des brides de chevaux. Donc il a ramené notamment des pur sang arabes et il mélangeait avec les Говорят chevaux. тоже об истории, кстати, которая связана с Маркой, вообще с Людовиком XV, я не знаю, знали вы или нет, но он был настолько вдохновлен вообще лошадями, что он даже занимался практически селекцией. И именно поэтому, это такая маленькая история, именно поэтому Марка выбрала для себя вот такие, да, вот такие интересные имена. Et donc, pour revenir quand même au parfum, surtout Louis XV demandait, il faisait venir les parfumeurs de Grasse. И Людовик XV также, наряду с этим, очень большое внимание уделял Грассу, и специально во французский двор приезжали парфюмеры из Грасса. Voilà, et il demandait de mettre un parfum dans chaque fontaine du château. И в каждом фонтане, в этом знаменитом замке Марли, в этом знаменитом шато, была своя парфюмерная эссенция. То есть это был не просто парфюм, то есть это был в буквальном смысле парфюмированный двор. Et c'est depuis ce moment qu'on appelle ça, qu'on appelle la cour parfumée. Именно поэтому двор Людовика XV называли парфюмированным. Voilà. Donc pour revenir sur le succès commercial, Delina, voilà. Alors ce qui est magnifique avec cette fragrance, Что особенно здорово вот с этим парфюмом, который называется Делина, c'est que сейчас у меня на блоттере, Julien Sprecher a travaillé autour de la rose, mais, это роза, то есть здесь особенно хорошо проработана роза. Alors mais c'est mais quelle une rose? une rose sensuelle, mystérieuse. Это загадочная, мистическая роза. Вы знаете, что в парфюмерии есть много разных роз. Вот эта роза мистика. Alors une rose turque en note de cœur, Это турецкая роза, кстати, в сердце вот этого парфюма. mais quand vous sentez les notes de tête, on sent la rhubarbe, le litchi. И когда вы Et чувствуете, la bergamote. первое, что приходит вам тут же в верхние ноты, это, собственно, первые ноты, которые вы чувствуете, это личи, ревень и бергамот. Voilà, et je crois que c'est vraiment la touche, le twist de litchi avec И cette вот rose. этот твист интересный, знаете, парфюмерия — это искусство экспериментации. Вот я вижу, что кто-то пишет странное соединение. Вот quelqu'un dit que c'est étrange, en fait, de combiner les Oui. Да, это очень странно, действительно, на парфюмерии вы пробуете, смотрите, и вот этот твист как раз, это и есть искусство парфюмера, то есть личи, ревень, бергамот и роза в сердце. Voilà, et avec évidemment en note de cœur aussi de la vanille, Конечно, в сердце тоже есть ваниль, любимая многими нами, парфюмерами et avec нота. un côté boisé et vétiver en note de fond, И в, соответственно, базе есть ветивер и древесные ноты avec du bois de cèdre. с кедровым деревом. Voilà, mais je crois que ce qui est fantastique dans la Что здесь performance de особенно Delina, интересно в et Делине, qui rend surtout la fragrance unique, c'est ça что que... действительно делает из Делины уникальный парфюм. Parce que des roses, il y a eu beaucoup de parfumeurs qui en ont fait, Роза — это очень известный цветок, и много было сделано с mais ней. jamais on avait fait une rose comme ça, je Никогда pense. никто не делал такую розу, то есть розу с фруктами вверху и с деревом. Et je pense внизу. que ce que recherchent les gens quand ils achètent un parfum de niche, c'est quelque chose d'unique. Ils veulent pas Et- avoir le parfum de quelqu'un d'autre. И Et я c'est ça qui est думаю, magnifique avec я думаю, Delina. что когда мы хотим купить нишевые парфюмы, почему, собственно, люди приходят к нише, им хочется взять что-то, что нет у других, им хочется уже пойти дальше. И именно в этом и есть успех Делины, вот в этом необычном твисте, твист само intéressant, как говорит Тибо, твист из личи, розы и кедра. Voilà, exactement. Et alors, dernière information, derrière, nous, c'est notre fondateur, mais c'est aussi Quentin Biche, qui est le И parfumeur, я не знаю, вы слышали вы или нет, но есть такой очень знаменитый парфюмер, которого зовут Кантан Биш, qui est de Givaudan. который работает с концерном Живодан. Живодан — это один из самых знаменитых вообще парфюмерных концернов мира, он находится в Швейцарии. Oui, on nous écrit quel mix, ça doit être un parfum oriental, Delina. Non, pas tant que ça. Par это contre, не восточный парфюм. on a lancé le Delina exclusif, Но вот есть другой парфюм, который называется Delina Эксклюзив, мой любимый, кстати.
qui est une version un petit peu plus orientale, который justement. более является восточной версией Делины. La même structure, on va Это dire, более или менее та же структура, avec quelques petits changements d'ingrédients, с notamment notes de tête. небольшими изменениями в ингредиентах. Например, в первых нотах, alors qu'est-ce qu'on a On a changé? utilisé la poire, par exemple. Например, вместо да, вот таких очень легких цитрусовых нот использовали грушу. Voilà, et donc sinon, il y a beaucoup d'ingrédients similaires, И если нет, довольно много похожих mais avec une ингредиентов, petite touche un petit peu plus orientale. но с некой такой более восточной ноткой. Et alors, Quentin Biche, en parlant de ce parfumeur, qu'est-ce qu'il a créé pour donner l'indice en fait au Alors, il travaille avec beaucoup de maisons. Il a Quentin travaillé Biche работает notamment с avec многими домами известными. d'autres marques concurrentes. Je ne sais pas si je les nomme, mais bon, Non. voilà, avec d'autres marques concurrentes В sur общем, sur le Quentin marché. Biche это очень известный нос в парфюмерии, и он работает с многими другими известными марками. Alors, du coup, je me permets de vous poser une question. Alors, quels sont les nez derrière vos parfums? Кто работает? Как же вообще появляются On a парфюмы? véritablement un nez presque derrière chaque parfum. За каждым парфюмом стоит нос. Нос это действительно нос, это человек, который может различать до 10 тысяч разных запахов. Alors, par exemple, là, si Например? je prends l'exemple de Cassili, Если вот я возьму пример Cassili, это другой очень знаковый парфюм. Cassili, derrière, c'est la parfumeuse de By Kilian, Это парфюмер, который работает с qui маркой s'appelle By Calice Kilian, Baker. которую зовут Калис Бейкер, она живет в Нью-Йорке, Voilà, qui travaille aussi pour Givaudan à New York et qui notamment a fait J'adore de Dior. которая, aussi. например, сделала J'adore Dior. Друзья мои, если вы хотите более гурманский, неожиданный J'adore, Voilà. Cassili. Cassili, si vous avez aimé, vous Да. pouvez le trouver. Et justement, on a une question, je vois, est-ce qu'on vend ces parfums en Russie? Bien sûr. Продают ли в России ароматы? Alors, on est à la fois dans les grands department stores comme Мы Tsum. находимся в магазинах, я, кстати, хочу... Ça va revenir. Вот, Voilà. я чувствую, что должно все вернуться. Я вам просто хотела показать. Я сделала немножечко скринов вообще, где продают ароматы в России. Я вам потом в сторис поставлю. Посмотрите, они есть в Новосибирске, в Москве, где у нас еще есть, в Липецке есть, например. То есть, действительно, в России они есть повсюду. Я вам потом поставлю ссылку. Je montrais des Bien différents, sûr. voilà. Alors, maisons. principalement, on est chez Tsum à Moscou, mais В aussi à Москве мы Saint-Pétersbourg. есть в ЦУМе, в других парфюмериях, в других парфюмерных магазинах. Golden Apple В aussi. Золотом Яблоке вы можете их найти. Articoli, Goum, Артикли, ГУМ. Goum, et aussi les petites parfumeries И indépendantes. также маленькие парфюмерные независимые магазины в России. Я, например, недавно писала пост про интернет-магазин парфюмерии. Там, кстати, тоже есть парфюм de Marly. Et une autre question, pour quelle catégorie d'âge? Ah, le parfum est intemporel, donc véritablement, c'est ça qui est super avec Parfum de Marly. On a des parfums qui sont accessibles, donc dès j'ai envie de dire l'adolescence, mais aussi des parfums un peu plus matures. Итак, ну, что касается возраста, вот Тибо говорит, что не хочет никаких категорий давать, то есть их все могут использовать, здесь нету какой-то определенной возрастной категории, можете начинать с подросткового периода и всю жизнь, и он говорит, что в этом есть как бы особенность парфюма, они вне времени. Вот. Да, в Сибири есть. Alors, il y a quelqu'un qui est content de retrouver des parfums de Marly en Sibérie. Ah, super, ben oui, voilà, Да, exactement. есть в Сибири, да. On essaye vraiment, d'avoir une distribution complète pour que voilà, toutes les personnes en Russie puissent... Мы стараемся, это одна из особенностей марки, чтобы можно было найти запахи, ароматы повсюду в России, не только в столицах, но и в малых городах. Mais on n'est pas dans les parfumeries mainstream, on essaye Вот, vraiment но de мы не rester sur un segment но мы не premium. находимся в таких мейнстримовых магазинах, потому что наша парфюмерия это не совсем мейнстрим, это все-таки ниша, и это более проработанные, особенные запахи. Alors, est-ce qu'en Biélorussie, Pardon? en Biélorussie on peut le trouver? Oui, tout à fait, Да, à Minsk. в Беларуси, On est à в Минске, Minsk. да, есть они в Минске, друзья. On est à Minsk, dans la galerie principale commerçante du centre, chez Best Perfume. Best Perfume в Минске. Вот погуглите, кто нас читает, просто Best Perfume в Минске, и там есть парфюм de Marly. Est-ce qu'il y a les chevaux sur tous les... J'ai vu, il y a une question sur tous les... Везде ли лошади?
Alors, on peut voir pas sur les versions féminines, mais sur les versions unisexes. На всех версиях унисекс, потому что вот эта классика, это унисекс, это не мужские, чтобы вы понимали, парфюмы, вы всегда можете встретить лошадей. Alors ça c'est important, la date, 1743. Вот, смотрите, на каждом из флаконов есть дата. Например, вот здесь 1743. C'est au moment où Louis XV a Это demandé момент, de когда... faire construire la statue des chevaux de Marly. Ага, On peut voir un peu là. это момент, когда Людовик XV попросил Гийома Кусту, знаменитого скульптора французского, поставить как раз, вернее, сделать статую знаменитых лошадей Марли. Сегодня они есть в Лувре, есть даже Кур Марли, куда вы можете сходить и посмотреть. Exactement. Il faut savoir que c'était donc la construction de cette statue à l'entrée du château de Marly, mais ensuite on a déplacé ces statues, on les a mis sur les Champs-Élysées. Et même maintenant, les originaux sont au Louvre, au musée du Louvre. Donc, si vous venez dans notre belle ville à Paris, Если приедете в Париж, наш красивый город, vous pourrez voir les chevaux de Marly то вы можете увидеть Louvre pour лошадей les Марли originaux. как раз в Лувре. Voilà, et les copies en bas des Champs-Élysées. И копии находятся на Елисейских полях, прямо рядом с площадью Конкорд. То есть они открывают перспективу Елисейских полей. Окей, et le parfum, on va dire, le plus complexe et plus compliqué à réaliser. Я задаю вопрос, какой наиболее сложный парфюм, вот именно, знаете, с точки зрения баланса, чем вот марка так вот прям... Alors justement, je vais insister sur Calane, qu'on a lancé l'année dernière en Я Russie. хочу поговорить с вами, если мы говорим о наиболее сложном парфюме, именно для парфюмера, это парфюм, который называется Calane. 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 Alors c'est unisexe, même si c'est vrai que le rouge fait un petit peu plus masculin. Là, ce qui est incroyable, c'est que Julien Sprecher a travaillé sur l'orange sanguine. D'accord. Что наиболее интересно в этом парфюме, в том, что он очень необычный. Et ensuite, il a rajouté des épices. Вы знаете, когда вы чувствуете, вот представьте глинтвейн, je fais parallèle avec du vin chaud. Oui. У нас в России, on beaucoup le vin chaud en Russie, представьте себе глинтвейн, это то, что я сейчас чувствую, и в глинтвейне там есть цитрусовые, но наряду с цитрусовым в глинтвейне всегда есть, знаете, ноты специй, там же корица, перец, и вот ощущение, как будто у вас вот действительно глинтвейн. Et alors en note de cœur, Et il a в joué сердце, sur les notes solaires. и в сердце находятся La lavande de Grasse. так называемые солнечные ноты. В парфюмерии есть понятие нот solaire. Alors une note solaire, justement, qu'est-ce Alors, que c'est? un petit compliment pour vous que je Oui. vous renvoie. Alors, il y a Надежда, c'est Надежда. Oui. Надежда говорит, что вы очаровали всех женщин России. Vous avez enchanté toutes les femmes de la Russie. Ah, c'est gentil, merci. Смотрите, как француз сразу играет с вами. C'est très français, charmeur. Ben, merci beaucoup. Moi, c'est un Спасибо. plaisir. Je suis un fan de la Вот, Russie. Тибо говорит, что он абсолютный фанат России. Мы с ним когда говорили, он мне рассказывал, что он приезжает каждый раз в Москву, и каждый раз, когда он может, он остается на выходные. И обожает и Москву, и Петербург, так что... Exactement. Voilà. Alors, pour Вот. revenir sur Calane, la performance technique, elle est où? On sent Где un effet très техническая green, особенность? très vert, c'est la mousse. Вы чувствуете в этом парфюмерном аккорде, вы чувствуете здесь наряду с вот этими теплыми нотами, специи, вы чувствуете тоже вот этот кровавый апельсин, при этом мусс, древесный, мох это называется. Voilà. Mais la mousse, elle est en note de fond, mais on la sent tout de suite. Et c'est ça la performance technique de Calane. C'est qu'il y a un côté orange. То есть, знаете, вот как такой, comme Samsara, comme la Voilà. roue, как, знаете, как такое колесо практически. Et c'est ça ce qui est magnifique. Et je pense la performance, encore une fois, de Julien Sprecher, c'est qu'il a travaillé pendant plus de 2 ans sur cette fragrance. Два года Julien Sprecher, основатель марки, работал над этим парфюмом. Alors, on a une question très intéressante Oui. qui allait venir de toute façon. Oui. Il y a Aishio qui nous demande quel parfum vous recommanderiez bien pour l'été. Какой парфюм подойдет к лету? Мы как раз говорили с Тибо на эту тему, что нету летних, на самом деле, зимних парфюмов. Alors justement, je vais casser le mythe des parfums d'été Сейчас et мы сломаем d'hiver. миф от парфюмов зимних и парфюмов летних. Ça dépend de la peau de Это chacun зависит от кожи каждого et de la personnalité. и от личности каждого. Pourquoi? Почему? En fait, un parfum, il va changer, il va évoluer sur votre peau en fonction Парфюм des ingrédients. будет меняться на вашей коже в зависимости от ингредиентов.
Et il y a des parfums frais qui vont, comme on dit, twister, tourner d'une certaine manière sur votre peau, alors que des parfums chauds vont tourner d'une autre manière. И свежие, например, там, где, ну, парфюм, где свежие ноты, они по одному поведут себя на вашей коже, а, например, более теплые парфюмы поведут себя по-другому на вашей коже. И в зависимости от самого парфюма и от pH вашей кожи все изменится. Et finalement, ce que recherchent les gens, c'est véritablement d'avoir un parfum qui correspond à leur personnalité. Et moi, par exemple, j'adore porter des parfums très frais en plein И, hiver. например, это зависит от человека, то есть парфюм должен отражать вас. И вот, например, Тибо говорит, что он любит носить свежие парфюмы зимой. Вот. Я прочитала, что эфир зависает, друзья, он бывает зависает из-за того, что вы шлете сердечки. Мы просто в старом здании, поэтому я обязательно все сохраню. Je dis juste qu'en fait, si jamais il y a souci de connexion, que ça sera sauvegardé le direct. Voilà. Bon, j'ai expliqué, du coup, parfait, ouais. Parfait. Donc voilà, pour revenir, on revient sur Callanne. Ouais, sur Callanne, véritablement, c'est ça la prouesse technique, c'est de faire... en fait, ce que Julien Schmecher arrive, c'est à donner du parti pris à chacune de ces fragrances. Каждый парфюм обладает очень ярко выраженным характером. То есть это то, что во Франции называют сигнатюр, то есть подпись, да, то есть парфюм, он характерный. И это именно то, что хотела сделать марка. Поэтому не ориентируйтесь на зимние и на летние парфюмы, а ориентируйтесь на то, как конкретный парфюм, например, вот я еще раз хочу показать, Je vais montrer. Bien sûr. Вот, ориентируйтесь, например, на то, как, например, вот парфюм сыграет на вашей коже. Вот еще раз. Alors, le nom de ce parfum est Callanne. Callanne. Oui, Callanne. Et, например, когда вы берете Callanne, c'est K-A-L-A-N. Et c'est aussi un nom de cheval. Toujours это de тоже, кстати, Callanne, это Callanne, да, Callanne по-французски, должно быть не Callanne, должно быть тоже имя одного, может быть, из жрецов Людовика XV. Et alors, pour continuer sur la technique дальше, un peu, parce que c'est ça qui est intéressant. С техникой мы поговорим немножко о технике, которая стоит за этим парфюмом. Chez Parfum de Marly, on a toujours cette combinaison de synthétique et d'ingrédients naturels. Et il y a un débat en parfumerie là-dessus. Говоря о технике в парфюмерии, в современной есть всегда дебаты, и это почти такие, знаете, дебаты с пеной у рта. Натуральные ли должны быть, либо синтетические ноты? Вы во всех интервью это прочитаете. Alors, il faut savoir qu'en parfumerie, les ingrédients synthétiques sont arrivés à la fin du 19e siècle. Вот. И те, кто смотрел мой курс про историю парфюмерии на сайте, знают, что в конце 19 века в парфюмерии происходит большое открытие, в нее приходит химия и появляются синтетические молекулы. Donc pour la petite histoire, le premier parfum qui a utilisé des synthétiques, c'est un parfum de Houbigant. Первый самый парфюм, который использовал синтетические ноты, это Houbigant. Qui s'appelait Fougère Royale et qui a été lancé en 1882. Вот, который был запущен в 1882 году, и s'appelait Houbigant La Fougère Royale. Fougère Royale. Я про него, кстати, тоже рассказывала в истории парфюмерии. Et il avait utilisé de la coumarine, et c'est comme ça qu'on avait de cet effet. И он использовал молекулу, которая называется кумарин, и qui reproduit l'effet de la fève tonka. Которая, воспроизводит, фактически тонкую, ваниль тонкую. Ça donne un côté amande à la fragrance. В общем, кумарин дает, такой, знаете, ноты немножечко жареного миндаля парфюмы. Deuxième exemple. Второй пример. Monsieur Jacques Guerlain a lancé Shalimar en 1925. Например, месье Жак Герлан, который выпустил Шалимар в 1925 году, иконический просто парфюм. Et il utilisait de la vanille, qui est un synthétique de vanille. И он использовал другую синтетическую молекулу, которая называется ванилин. Voilà. C'est pour ça que c'est pas un gros mot d'utiliser des synthétiques. Именно поэтому у синтетических молекул ничего такого нет. Это нормальная вещь в парфюмерии, которая дает структуру. Parce que justement, il y a certains ingrédients qu'on ne peut pas avoir en parfumerie à l'état naturel. Некоторые ингредиенты вообще недоступны в парфюмерии в естественном виде. Par exemple, la distillation, on peut distiller les fleurs. Например, мы можем дистиллировать цветочное масло. Mais on ne peut pas distiller les fruits. Но мы не можем дистиллировать запах фруктов. Donc on peut
utiliser la fleur des arbres, des fruits. Например, Parfois, мы тогда можем воспользоваться цветком фруктового дерева, comme la fleur d'oranger, par как, exemple. например, нейроли или цветок горького апельсина. Mais on ne peut pas utiliser. Voilà, donc on va être obligé de passer par des laboratoires. Et surtout, le fait d'utiliser un synthétique, ça va empêcher d'utiliser des ingrédients naturels qu'on ne pourrait pas avoir en volume pour le nombre de personnes qui utilisent les parfums. Ну и также другая проблема, с которой мы сталкиваемся, когда мы используем ингредиенты, с тем, что натуральные ингредиенты мы не можем использовать в таких количествах, как есть число желающих. Voilà, donc bon, il y a plusieurs exemples, mais c'est vrai qu'heureusement qu'on a les synthétiques et c'est comme ça qu'on peut faire de la parfumerie moderne, И je мы pense. очень рады, вообще все парфюмеры рады, что у них появились синтетические соединения, потому что именно синтетика дает то, что у нас есть сегодня в парфюмерии, вот это богатство запахов и ароматов. Поэтому не бойтесь этих нот. Pour vous donner une idée, un parfumeur peut jouer sur une palette entre 400 et 500 ingrédients avec les synthétiques, justement. Например, вот когда парфюмер создает свой запах, он может играть с палитрой до 400-500 разных ароматов, используя синтетические соединения. Voilà. Alors justement, c'était une question. Et parlez alors des matières premières naturelles que vous utilisez. Я тогда задам вопрос про природные, естественные материи, которые La вы используете. première, je crois que c'est l'héritage de Parfums de Marly. On est une marque française et notamment on a cet héritage de Grasse qui était la capitale des parfums. Et quelle était la fleur principale de Grasse? C'était la lavande. И, конечно, мы много работаем с лавандой, потому что лаванда – это знаковый для французской парфюмерии цветок, и мы работаем с ингредиентами из Грасса. Et je crois que dans beaucoup de créations de parfums de Marly, on a essayé de faire parfois des fougères modernes. Donc on a utilisé cette lavande, ce géranium, et on a essayé de garder ce côté moderne, évidemment. И мы постарались использовать в многих парфюмах, многих духах Parfum de Marly вот это новое прочтение лаванды, герани. Et du coup, il y avait géranium, lavande, et vous avez dit un autre nom? Géranium, lavande et je sais plus, je suis perdu, pardon. Ну, в общем, вы понимаете, да, что вот это знаковая такая вещь, то есть лаванда. Alors du coup, ça veut dire que la lavande que vous utilisez, c'est la lavande qui provient de Grasse. То есть лаванда в парфюмах из Грасса. Alors, autre exemple, par exemple, Другой пример. en ingrédient naturel, on a la rose aussi, évidemment. Роза – это тоже естественный Qu'on a ингредиент, utilisé pour des linas. который мы использовали Mais для on a делины. utilisé un petit peu des deux. On a utilisé ce qu'on appelle la rose de Turquie. Мы использовали турецкую розу. Alors, pour l'anecdote, pour fabriquer Маленький 1 litre анекдот. d'essence de rose, 1 литр эссенции розы, il faut 4000 4 kilos тысячи, de pétales de rose. 4000 кило, Oui, ça fait 4 tonnes. 4 4 tonnes. тонны лепестков нужно, чтобы произвести 1 литр. Понял. 1 литр эссенции. То есть, друзья мои, вот это вот содержимое вот двух таких бутылочек, это 4000 тонн лепестков. Et c'est pour ça qu'il faut utiliser des synthétiques. Et notamment, on Именно utilise поэтому un мы synthétique используем qui s'appelle le синтетические péony. материи. Le péony. Именно поэтому... Le péony, c'est Le un synthétique qui reproduit péony- l'effet de la rose, Ага, justement. пеони воспроизводит розу. Это синтетический ингредиент. Et encore une fois, nous, on essaye de jouer la balance et c'est ce qui fait que nos parfums sont un petit peu plus sustainable aussi. C'est-à-dire qu'en utilisant les synthétiques, on évite aussi de trop extraire de la nature. Вот. И используя в том числе синтетические синтетические ноты, мы стараемся в том числе и играть с таким балансом, и в том числе мы уважительно относимся к природе, то есть мы стараемся найти замены. Alors, on dit qu'en fait, vous avez un sillage magnifique, vos parfums. Merci. Et il y a aussi donc Svetlana que je connais bien, qui est en fait styliste de parfumerie de Иваново, dit qu'elle adore Meliora. Ah bah oui, Meliora, super. Meliora, давайте мы сейчас вам ее покажем. Meliora тоже удивительный парфюм. Alors pourquoi qu'est-ce qui est spécial dans Meliora? Alors justement, Meliora, c'est exactement ce qu'on vient de raconter. On a utilisé des synthétiques pour reproduire les effets des fruits rouges, notamment la framboise, par exemple. Meliora, чем она интересна, мы постарались воспроизвести эффект красных ягод, например, в fruits rouge во французском это вот малина, смородина, это вот те ягоды, которые имеют красную мякоть. Voilà, donc on a vraiment utilisé par exemple un effet raspberry sorbet. Например, мы использовали вот такой эффект, соединение, которое передает эффект смородинового сорбета. Et ça, c'est quelque chose véritablement qu'on ne peut pas avoir en ingrédients naturels. И это C'est un synthétique. Что-то, что мы не можем получить в обычных нотах. В природе не существует экстракта смородинового сорбета. On a reproduit dans Meliora aussi l'effet de jasmine.
И мы также постарались воспроизвести жасмин. mais en naturoprint, justement, en synthétique. Но мы взяли, получается, синтетический заменитель жасмина, который отражает жасмин натуральный. On a utilisé aussi le lily de Valais, on a utilisé le citron aussi en note de tête Мы pour Médora. использовали, например, alors lily de Valais, je sais pas comment on le traduit d'ailleurs en russe. Je ne sais pas non plus. Ну, в общем, Lily of Valley, посмотрите тогда в гугле, видите, они все цветы знаю, и также использовали эфирное масло лимона. Et on a utilisé le bois de cèdre et le musc en note de fond. И мы использовали также кедровые ноты кедра и мускуса. Et alors justement, l'exemple du musc, c'est intéressant. И, parce например, que вот мускус это интересный ингредиент. tout le musc est utilisé en parfumerie aujourd'hui et du musc Весь synthétique. мускус, который используется сегодня в парфюмерии, это синтетический ингредиент. Pardon? Non, je d'accord, c'était traduis. la traduction, très bien. Ingrédient, Voilà. oui, c'est le même. Voilà. Видите, les Français нас понимают. Oui, c'est vrai qu'il y a beaucoup de mots en russe qui viennent en fait du français, Oui, et complètement. comme synchronisация, ингредиент, super. винегрет. Ah, ben Вот voilà. маленькое занятие по русскому я тебе сейчас даю, объясняем, что у нас в русском языке много французских слов. Voilà. Parfait. Et donc oui, Meliora, donc c'est Donc c'est très intéressant. fruité, mais il y a le jasmin Et et ça ça- donne le lien avec le jasmin Ouais. justement. Et Je voulais это- faire une И это précision. интересный очень аромат, потому что это ягода, жасмин и в сердце древесные мускусные ноты. И был у меня вопрос про жасмин. Вопрос был про индольный жасмин. Искали жасмин вот какой-то красивый, интересный. Et donc on passe au jasmin justement dans vos parfums. Alors qu'est-ce que vous pouvez nous Alors déjà pour le conseiller, voir? jasmin, si vous aimez le jasmin, on Если a вы любите жасмин, Safanade et Sedbury, я вам советую два парфюма. Первый называется Safanada voilà, et Sedbury. и Sedbury. Ok. Et là, on a travaillé avec le jasmin. Alors, petit rappel, je vais juste expliquer d'où vient le jasmin. Il y a plein de sortes de Давайте я jasmin. вам сейчас расскажу немножко про жасмин, потому что, понимаете, жасмин – это имя большое, но видов жасмина много. Alors d'abord, on a le jasmin d'hiver. Le jasmin d'hiver, c'est celui qui a la floraison qui arrive le plus tôt en hiver. D'accord? C'est pas forcément celui qu'on recherche en parfum, en Прежде parfumologie. всего, у нас, например, есть зимний жасмин. Это жасмин, который цветет зимой, но это не тот парфюм, не тот жасмин, который мы ищем в парфюмерии. Ensuite, il y a le jasmin d'été, qui a aussi des fleurs jaunes. Также есть, например, летний жасмин, который имеет такие желтые Comme le цветы. jasmin d'hiver d'ailleurs. Такие же, например, как зимний жасмин. Я вот сейчас, видите, тоже новую узнаю. Et puis, il y a le meilleur jasmin pour la И лучший parfumerie. жасмин для парфюмерии C'est ce qu'on appelle le jasmin sambac. – это жасмин, Самбак. который называется жасмин самбак. Sambac et aussi le jasmin d'Espagne. И Et la différence, испанский жасмин, и разница между ними, c'est qu'il a les fleurs blanches. что у justement. него белые цветы. Puisque les jasmins d'hiver et d'été ont les fleurs jaunes, mais par contre, c'est les fleurs blanches qui ressortent le plus pour la И parfumerie. именно вот сейчас цветет жасмин, и вот эти белые цветочки, они больше всего используются в парфюмерии. C'est vrai que maintenant, ça fleurit beaucoup, et on sent Exactement. souvent à Paris, oui, c'est vrai que Exactement. jasmin. Voilà, c'est ça. Donc c'est la véritable histoire. Et le plus cultivé en France est le jasmin sambac. И, в общем, наиболее такой часто встречаемый во Франции, культивируемый для выращиваемый для парфюмерии, это жасмин самбак. Du coup, c'est le plus recherché parce qu'il a un côté rustique Et- et encore une fois, c'est le plus odorant pour la И он parfumerie. наиболее такой яркий, наиболее парфюмированный. Et donc, on peut le retrouver encore dans quel Voilà. parfum? Alors d'abord, on aurait par exemple Safanade. Вот в Сафанаде вы можете найти. Et ce qui est intéressant, c'est que Safanade, on a utilisé la jasmine et la fleur d'oranger. И что интересно в Сафанаде, j'aimerais bien le sentir. Bien sûr. Сейчас попробуем. C'est un grand classique. Это классика. То, что наряду с жасмином, avec jasmin, on Et avec a... la fleur d'oranger aussi. И есть флёр d'orange. On peut le voir, la couleur du jus qui est orangée. C'est вообще потрясающий аромат. К тем, кто C'est любит délicat, жасмин. hein? C'est délicat, mais je trouve ça, c'est comme en fait, il y a une tempête de fleurs. C'est ça. Это вот знаете, как вот вы шли где-то, и вдруг вы вошли в жаркий день в очень цветущий сад, и на вас обрушился. И, в общем, ощущение, как будто на вас просто обрушился цветочный шторм. То есть вот тем, кто любит насыщенные цветы, juste 2 secondes, ok. Voilà, donc ça c'est le premier, Voilà. c'était Donc là, on est ça, sur Safanade. Safanada. Et donc le jasmin, la fleur d'oranger, mais aussi la bergamote, Et pardon, там же есть et la bergamote. poire en note de tête. И груша. Какое интересное соединение, жасмин, груша, флёр d'oranger. Et il y a aussi dans la note de cœur un iris.
mais Вот. qu'on a utilisé en synthétique. On appelle ça un noris. Alors, j'ai un peu perdu parce que je suis tellement subjuguée en fait par ce parfum. Ouais, vous êtes troublé? Да, меня унесло вот этим парфюмом. Здесь вот нам пишет Даша, ее Perfume Guide, что Жасмина Флёр d'Orange, она взяла его на цветок. На цветок, все, у меня цветы в голове, на карандаш. Donc vous avez dit, donc il y avait fleur d'orange, Et le jasmin, c'était ça. Et là, vraiment, le jasmin qu'on a Ouais. utilisé, le fameux jasmin de Sambac. Вот это как раз жасмин самбак. И Voilà. il y avait un autre parfum. Et Здесь donc, le другой deuxième, есть. c'est Sedbury. И второй C'est le Sedbury. flacon, c'est le flacon blanc. Это белый флакон. Et là, pareil, on a utilisé, on a tourné, on a travaillé autour de la rose. Вот, и мы работали вокруг розы. Je crois que rose, c'est vraiment fleur signature, en fait, pour la parfumerie Oui, française. complètement. Роза – знаковый цветок. Et la tubéreuse, Et surtout la tubérosa. tubéreuse. Et c'est la surtout. tubéreuse naturelle Oh. ou c'est la tubérouse Alors, là, on est sur la tubéreuse synthétique. Synthétique, Ouais, ouais. complètement. Donc, ça dépend vraiment de chaque parfum, mais on a toujours cette balance entre naturel et synthétique. Alors ça, c'est le... Ça, c'est Safanade. Ça- Non, celui-ci, il est là. Non, c'est Un celui-là. petit problème. Oui, c'est ça. Ah oui, Oui, ok. vous pouvez un petit peu sentir ça. Mais c'est intéressant parce que ils sont tous les deux différents. Ouais. И chacun, знаете, очень интересно, потому что два цветочных аромата, один более такой насыщенный, другой чуть более деликатный, и у каждого есть свой почерк. Ну, передать мне вам сложно, но я думаю, вы поняли, что moi j'adorais vraiment Ah, ouais, Safanade. ouais. C'est très délicat, c'est Очень, élégant, c'est très féminin. Очень женственный аромат получился. Sur le papier, ça peut paraître un peu oriental parce qu'il y a du musk, mais en fait, avec cette fleur d'oranger, c'est très А вот как délicat. раз вопрос, аромат с нотами розы, древескусными мускус. Ну вот, Safanade примерно, вот как раз и есть то, что вы ищете. Alors, il y avait une autre question, dans quel parfum on sent le plus la lavande? Ah, Где мы лаванду больше всего la lavande, чувствуем? j'ai envie de dire, oui, bah là pour moi, c'est peut-être Percival. Персиваль, сейчас нам принесут. Вот, друзья, если есть еще вопросы, обязательно задавайте. Donc là, Percival, c'est magnifique, c'est celui que je porte depuis quelques Ага. mois maintenant. Вот, Thibaut говорит, что Персиваль alors plus proche pour qu'on voit mieux. Alors, le Ну, flacon vous, est bleu. dans le pardon, cadre. pardon. Voilà, c'est Это Percival. Персиваль это тот, где наиболее чувствуется лаванда. Здесь был вопрос про C'est ce qu'on лаванду. appelle une fougère moderne aussi. Это то, что мы называем современный фужер. Фужер – это аккорды, знаете, это мох древесный. La такой lavande et le мховый, géranium. Да, то есть это баланс между лавандой и землистыми такими, и нотами мха, травяными немножко такими, знаете. Mais avec des effets très aquatiques. Но у него есть очень интересный еще эффект, потому что здесь еще есть акватические ноты. То есть это ноты, ну вот море, когда вы попадаете, например, на побережье. Un peu comme pour Layton, on a la mandarine et on a la bergamote en note de tête, mais tout de Ouais. suite, on a l'effet cardamone et de lavande qui arrive. Et c'est pour ça que je trouve qu'en unisexe, il est magnifique et très très bien Вот. équilibré. Здесь также есть кардамон, и именно поэтому Тибо говорит, что этот парфюм такой он наиболее, на его взгляд, унисекс. Justement, c'est arrivé la phrase qu'il ne faut pas asseoir sur l'angle. Ah mince! C'est arrivé, c'est arrivé. Aïe. Вы знаете, я Pardon. рассказала, мы когда искали, собственно, место, где можно поставить телефон, я ему сказала, что в России плохая примета сидеть на углу. Maintenant, vous savez, vous êtes équipés pour aller en Russie. Voilà, parfait. Ouais, tu vois, tu fais Je le chose, ne le ferai pas en Russie, promis. Так, у нас вопрос. Alors, est-ce qu'il y a une astuce pour faire en sorte que le parfum tient sur la peau? Oui. Вопрос здесь поступил от читательницы с ником Волсерон. Есть ли какой-нибудь прием удержания аромата на коже, например, шлейфа? Alors, qu'est-ce qui va faire tenir en fait le parfum? Что сделает из парфюма действительно такой, что даст ему долгий шлейф? C'est les fixatifs et c'est notamment les notes de fond du Это parfum. базовые ноты. Et notamment, il y a des ingrédients comme le musk qui vont permettre de garder une tenue sur le И есть parfum. такие ингредиенты, например, как мускус, которые позволят парфюму держаться долго. Les parfums ambrés aussi. Парфюмы с амброй тоже, благодаря им, долго держатся. Donc on dit qu'ils ont un très long lasting. Et Вот. je crois que c'est ce qu'on essaie de faire chez Parfums de Marly. C'est Ouais. des parfums qui restent très longtemps. Quand on И Parfum de Marly старается делать так, чтобы их парфюмы держались долго, и чтобы шлейф был стойкий.
Ну, это вот амбра, мускус, alors, ok. Voilà, et c'est vraiment les notes de fond qui vont permettre, si jamais vous voulez un parfum qui tienne un peu plus, il faut des parfums avec ce musk et l'amber grey qui va pouvoir fixer le Если parfum. вы хотите парфюм, который будет долго держаться, ищите мускус и амбру в базовых нотах. Alors justement, pour parler du lasting du parfum, par opposition, les parfums avec ingrédients naturels tiennent peu sur la И, peau. кстати, интересный момент, там Тибо говорит, что натуральные парфюмы держатся не очень долго на коже. Et oui, parce qu'il n'y a pas les fixatifs dessus et du coup, ils tiennent moins longtemps sur la Потому peau. что там нет ингредиентов, которые называют фиксаторами или фиксатив. Именно поэтому синтетические ноты, видите, дали дополнительное преимущество. Donc, si vous voulez qu'un parfum tienne plus longtemps, si votre parfum ne tient pas beaucoup, peut-être vous pouvez faire du layering, c'est-à-dire mélanger plusieurs parfums. Если ваш парфюм не очень хорошо держится, попробуйте перемешать с другими. Voilà. Alors, il y avait justement une question, du coup, on cherchait quelque chose. Il y a deux parfums, donc avec les Java. vétivers с острова Явы, Индонезия. Et c'est vrai qu'il y a un côté très vert grâce au cèdre. И также кедровые ноты тоже вот они дают такое ощущение зеленого, очень такого травяного парфюма. Ok, très bien. Et alors on a une autre question. Et surtout de la menthe. И en note de tête. мятой, и мятой. То есть первые ноты это водные ноты, бергамот, я сейчас La посмотрю. lavande aussi, évidemment. Лаванда, parce qu'on joue кстати. toujours avec la lavande. Лаванда, кстати, есть в сердце. Кто тут спрашивал про лаванду? Вот вам тоже ноты. Aussi des notes solaires. Donc, c'est quoi les notes solaires? C'est par exemple la tulipe blanche. Ротор, да, и вокруг которого вращаются лопасти парфюма, и мы по-другому обыгрываем в эксклюзиве. Voilà. Donc ça va être le gros lancement. Pegasus exclusif, et autre, ça a été... Et l'autre, c'est Sedley qu'on И lance. Sedley, qu'on lance en Pegasus ce moment. exclusif. Ага. Et- И, кстати, мы запустим, Et on va lancer aussi dans les dérivés de Delina. и от Делины тоже у нас будет такой спин-офф. Alors, il y a déjà la body cream, Есть крем для тела, il y a déjà le hair mist, le есть даже parfum pour спрей les для cheveux. волос. Кстати, это тоже помогает парфюму держаться. Ça peut aussi faire durer le parfum. Oui, exactement. Да. Et on va lancer donc la hand cream Delina Также крем для рук будет запущен, et aussi le shower gel гель для pour душа. pour la douche, toujours Delina. Hein. Все вот Делина, все Делина. Et aussi le body oil pour А, Delina. и масло для тела. Voilà. Donc plein de Intéressant. surprises autour de la ligne Так Delina. что вас ждет много сюрпризов вокруг аромата Делины и вокруг вот Pegasus и Sedley. Pegasus exclusif et Sedley. Très bien, alors dites-nous, parce que l'épidémie, comment ça va impacter la parfumerie, vous et les prix? Alors- Как вот это все безобразие повлияет на нас, на парфюмерию? Heureusement que chez Parfum de Marly, on utilise beaucoup de synthétiques aussi, mais c'est vrai que les ingrédients naturels risquent de Скорее всего, d'augmenter. из-за того, что сейчас происходит, значит, в мире какие-то натуральные ингредиенты из-за проблем с доставками и с работами могут подорожать. Поэтому тут стены вот такие. Alors, donc, он объясняет, что прежде всего искусство парфюмерии – это искусство находить баланс, искусство находить вот это, Avec une знаете, signature et un parti pris. и при умении спрашивать его, может быть, он что-то хочет сказать. Moi, c'est une déclaration d'amour à la Russie. Я, hein. говорит, еще раз хочу заявить о своих чувствах и сделать признание в любви России. J'ai hâte que les